Мы все своей дороги ждали, и каждый верой жить привык. Мы так спешили в эти дали и опоздали лишь на миг. Уже зима с природой спорит, и дни ее недалеки. Река ушла в седое море, и сушат сети рыбаки. Нам никогда не будет плохо, мы все изведали с тобой. Пусть за эпохой эпоха грядет, одна дурней другой. Не навести на глину глянца, и я давно уже готов всю жизнь играть себе на танцах в краю взбесившихся рабов. Открыли вновь церкви, будто извиняются, и звонят колокола в ночь то там, то тут. Только Бога нет и нет, ангел не является. Зря кадила машет поп, и бабушки поют. И бабушки поют, а Бог оставил нам в наказ старые инструкции, почерневший образок, высохший елей. Ну а сам покинул нас после революции, и теперь в других краях, где живут светлей. Мимо кассы, чтоб быстрее, взял портвейн таврический. Возвращаюсь и смотрю, верится с трудом. Кто-то в черном у дверей смотрит иронически. Отпираю дверь ключом, приглашаю в дом, то ли видение, то ли обман. То ли к беде, то ли к радости, то ли плевать через плечо, то ли голосить. Достаю второй стакан, набираюсь храбрости. Мне так много у него следует спросить. Я давно другим не врал, врать вообще не хочется. Только вот не врать себе во сто крат трудней. Я хочу спросить у вас ваше одиночество, как бы веру сохранить и что мне делать с ней? А еще вопрос такой: каково покойника? Отчего маршрут туда день и ночь открыт, но в конце не ждет покой с тихим светлым домиком? Не хранят меня глаза ваших маргарит. Я бы был безумно рад слышать ваше мнение. Только молча гость сидел, попивал вино, досмотрел программу «Взгляд» депутатов прения. На часы взглянув, зевнул и вылетел в окно. И в раскрытое окно ночь глядит загадочно. Дыры звезд на платье тьмы
драный материал. Дел, как видно, у него без меня достаточно. Ну, а может, он, как мы, силу утерял. Ну, а может, он, как мы, знания утерял. Ну, а может, он, как мы, веру утерял.